Уходит тьма, светлей восток, и сумрак прячется за горы, чтоб солнце золотой поток собою наполнял просторы. Жизнь щедро делится дарами, рождается земной огонь. Природа служит человеку, как карабахский дикий конь. Ветра с огнем слагают песни, вперед манит ковер пути, и с каждым шагом все чудесней волшебную тропой идти. И вновь радушно, как и прежде, страна приветствует гостей, страна друзей, страна надежды. Азербайджан — страна огней.